Году народу мало, потому что в связи с коронавирусом, с этим, кто фотографирует, пришел. Благослови высокопреосвященнейший владыко! Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Праздник. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. января 2021 год. Сегодня у нас Крещение Господне, праздник. Евангелие. Крещение Господне. Вот идет крестный ход. Господь покаяние от нас ждет. Истинного. Праздник об этом и говорит. Дети, брат. Евангелие. Евангелие, покайтесь. Евангелие,
Человеколюбце царю, приведи имя на истин святаго твоего духа и освяти воду сию. И дать ей благодать избавления, благословение Иордана, сотвори ее нетленный источник освящения дар, грехов разрешения, недугом исцеления, демонов всех убительну, по противным силам неприступным, ангельские крепости исполнены, да все почерпающие и причащающиеся имеют юг после очищения души телес, по исцелению страстей, по освящению домов и по всякой пользе и вряду. Ибо и Бог нас и же водой и духом обновил обетшавшее грехом естество нас. И если Бог нас водою потопил приной грех, и если Бог нас и же морем освободили от работы фараоны Моисеем род еврейский. Ибо если Бог наш разразил и камень пустыни, и потекоши воды, и потоки на воднишался, и жаждущие люди твои носители. И если Бог наш и же водой и огнем применили и ливея Израиля от прелести Ваалы, сам и ныне владыко посвяти воду сию, Духом Твоим святым. Сам и ныне, Владыко, освяти воду сию, Духом Твоим святым. Сам и ныне, Владыко, освяти воду сию, Духом Твоим святым. Дай всем прикасающимся здесь и причащающимся и мажущимся веем освящение, здравие, очищение и благословение. Спаси, Господи, и помилуй великого Господина, Отца нашего, Кирилла, Святейшего Патриарха, Восковского и Святейшего, и всякое епископство православное, честное пресвитерство, вот и всех дяков, монашеский сил и притчер церковный, всех же предстоящих и молящихся, братских и живущих в нем. Сохрани их и нас под кровом Твоим в мире. Покори нам всякого врага и супостата. Даруй нам вся яга спасения, прощения и жизнь вечную. Да и стихиями и человеки, и ангел, и видимыми, и невидимыми, славится святое имя Твое, со всем и святым духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.